Реформация ⁇ это возможность перемен, возможность новых действий. Реформа ⁇ это полное изменение, можно так назвать, разворот на 180 градусов. И поэтому реформация, которая была начата еще 500 лет назад, она имела особое благословение. Это в первую очередь была возможность перевода Библии. Библия, которая открыла особый доступ к священному Слову, Слову Божьему, который дает возможность изменения человека. Не только изменения духовной стороны, которая помогает человеку иметь радость, счастье и истинные ценности, семьи, но это возможность трудиться. Труд, который дал возможность развитию государства. И мы видим, Европа сегодня очень высоко двинулась вперед в развитии экономическом. И это благодаря именно реформации. Именно реформация стала основателем открытия множества институтов высшего образования, где люди могли получить основу знания, науки, техники, которая развилась и дальше. Поэтому мы искренне верим, что этот закон, который был издан Петром Порошенко у нас в Украине, даст возможность развития национального служения, даст возможность развития государства, экономики, которая произведет особые действия в сердцах и умах людей. Возвестить весть о любви Христа, возвестить весть о преобразовании, которое ожидает Бог прежде всего. И поэтому эта реформация поможет иметь честность, иметь открытость может иметь благословение народа, среди которого мы живем. Этот указ дает особую возможность рассказать, информировать людей о той реформации, которая произошла в Европе, и каким образом они имеют это благополучие, каким образом имеют они социальные и активы, и духовного возрастания. Поэтому реформация прошлого, она и сегодня имеет особое значение. Священное Писание, которое было переведено на доступные языки, оно открывает знания Бога, Бог, который желает, чтобы человек им был счастливым, радостным, человек имел благословение и сегодня на Земле, и в будущем жизнь вечная. И Бог учит трудиться, Бог учит честности, Бог учит ценностям семьи. И поэтому все эти реформационные вопросы готовы преобразить наши семьи, преобразить общество, в котором мы живем. И мы верим, что это принесет особое-особое благословение для Украины.